Мамулечка, как ты меня бесила! И как я теперь за тебя боюсь! В замужестве СССР, Россия, в девичестве Русь. Край забористых заборов, новостей развесистых, подворотен густопсовых, перочинных месяцев, лопухов великолепных, куполов рассыпчатых, великанов на коленях, карликов на цыпочках. От всего того, что в телевизоре делается, ничего не сделается мне, потому что ни одного политического деятеля ни разу не видела во сне. Нет, раз. В эротическом. Ельцином. Он был ничего, вполне. Вот ящик для утиля, вот яма для компоста, вот лужу замостили решетками с погоста, вот бравые ребята идут на дискотеку, вот пугало распято воронам на потеху. Балерине запретили фуэте, фигуристу запретили пистолетик. Мне слова на букву Е, Б, Х и П, потому что я поэт. Зовусь я Цветик и пытаюсь передать вам всем привет. Но боюсь, что недовольны санитары. Живописцу запретили синий цвет, пианисту ля-бемоль второй октавы. Верю в будущее. Покупаю 6 рулонов туалетной бумаги. Укрепленная хата с краю, чистокол, борщевик, буераки. Здесь всему семейству найдется, где укрыться, чем укрываться. Треск кузнечиков, скрип колодца. Может, лучше купить 12? Питавший страх перед голодом, с бабушкиным молоком, жестянками с кофе молотым наполняю шкаф на потом. Потому что смертельно точный злой хронометр, хрон мой метроном, истекают часы песочные чаем, сахаром, рисом, пшеном. Проклятый двоечник, объяснить тебе, что такое отрицательная шкала? Приходишь за 3 часа до открытия, а там уже очередь до угла, часов на 8. Да что я спятила? Как обреченно они стоят. Кто последний? За мною 5. Ада нет, есть очередь в ад. В казенном доме подбираешь слова, словно говоришь на иностранном языке. В казенном доме качаешь права, словно они висят на волоске, то ли в младенческом, то ли седом. Гнется очереди спина, будь ты проклят, казенный дом, не нужна мне твоя казна. Патриот подает голосок: что ж ты, мать твою, оп, променяла березовый сок на кленовый сироп? И учили тебя не за грош, и лечили за так. Что ж ты, родину, мать, предаешь? И сжимает кулак, и шипит: у тебя же семья. И сулит Колыму, и поет варшавянку. И я подпеваю ему. Холодная весна, замерзли лужи, холодная война, тепла и стужи. Я знаю, чья возьмет еще немножко. Трещи, проклятый лед, под босоножкой.